Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. З десяток тисяч тонн мазоту просто в море. На Росії екологічна криза. У неділю шторм відправив на дно два російські танкери. Тепер мешканці Анапи пожинають плоди. Тут не вті просто м'ясорочені.

Это уже вторая на берегу. Вся в мазуте. Как помочь-то вам? Помощи просит. Все птицы в мазуте. Вот черная вся. Сейчас родная. Рятувати птахів на Росії нікому, як і самих росіян за час путінського правління на болотах ліквідували понад 30 тисяч медичних установ, а ще понад пів тисячі знищили в Україні. Процес ліквідації триває. Росіянам є чим пишатись. Отак, от у нас паніцьер находяться. И везде стоят. Нам, нам, нам нечего принимать у Запада. 25 лет я в туалет ни разу не ходила. У нас негде в туалет ходить. Я боюсь, что я провалюсь. Да, мы живем. Не, ну І ніхто родная... ну, не може його И І ми за це это... будем будемо битися так. что ой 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 В російському Волгограді те саме лейно заграло іншими фарбами. Я не знаю, як таке вийшло, це виглядає очень странно. Це похоже на какое-то це застивше... Дивовижно, кажут и жители окупованого Мариуполя. Им освободители обещали новое житло, а надали долю с маком. На месте наших снесенных домов строится ипотека. Знаменитый ленинградский квартал. Первый дом уже и заселен. Но для нас квартир там не нашлось. Мы лишены своего права на свободный выбор места жительства. В... Пошли, извините, Как-то так надо говорить, да? Я всегда, у меня проблемы с этими русскими словами очень сложны. Это, наверное, сокращение, это да? ЖОПА, это сокращение. Как я правильно понимаю, из этих четырех букв надо регулярно складывать слово «счастье». Пошли вообще куда подальше. Все. Від такої поваги недалеко й до зморшок, хоча росіяни їх не бояться, бо після введення санкцій ви знайшли новий спосіб їх розгладжувати. Ловіть лайфхак. Беремо старинний утюг, а у мене на отопленні нагрілись, а на тіпле і вот бути таким образом і діжу на складку. таким образом. Видите, вот такое тепло пошло. Гусиные лапки работаем. Шикарная вещь, шикарно. Разглаживают зморшки и жители Курской области. Мы живем в девятиэтажном панельном доме. Если даже сюда и прилететь что-нибудь, наш дом сложится как карточный домик. Понимаете, больше у нас здесь Никаких убежищ нет. Вот нам типа в, то, в этом в подвале прячетесь. У нас там недавно прорвало канализацию. Ну как недавно? Это мы, мы только уехали в отпуск. Это уже почти месяц. У нас до сих пор по всему э, нашему дому э, несет канализация говном. Вот, понимаете, скажу, как есть. То ли там течет до сих пор, а может оно и я не знаю, когда оно высохнет даже. Ну как там можно прятать? Сидим, едим Чупа-чупс, смотрим на великого шамана, как он поет Бах, а тут в Курскую область входят а, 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 вот эти вот войска. И все там, как с хлебом, с солью их встречают. И только мирное население а, валяется по дорогам в неживом состоянии. Это те, кто не успели. А те, кто успел, они в одних трусах там а, с одним паспортом бегут, куда успевают. Це молоде подружжя встигло виїхати. Ось тільки не чекали, що в мирних російських регіонах їм не зрадіють. Заснімай на війну рук на руки, давай мені договор. Я не буду давати. На руки. Віде. У Наталі є договор. Я бі, про виходні на махових роботу. Договор давай. Я не буду давати договор. З квартири вийдіть, пожалуйста. Я только когда людина... человек... Иначе ментов сейчас вызову я. Потому <ху>, что... Вызывай! Що... Женщина. Вызывай! Выйди Вызывай. из квартиры, Вызывай. мы Вызывай. только домой зашли, Вызывай. девушка! Вызывай! Что ты орешь? Вызывай! Рот закрыл! Я визивай, ху, говорю, мы только визивай, зашли чоловіка. домой! А це допомога, якою жалісливі росіяни підтримують бідних курян. Не нужно отдавать вещи на благотворительность, которые надо отнести на мусорку. Как вы думаете, ребенку приятно будет получить такой подарок? И волонтеру приятно перебирать грязные вещи? Пожалуйста, уважайте друг друга. Не приносите грязные, рваные вещи. Не приносите вещи, которые лежали у вас 25 лет в гараже и вы решили их принести на благотворительность. Оно все грязное, в плесени. Такое носить никто не будет пожалуйста, уважайте друг друга, что я не знаю еще, как докричаться, как объяснить, что можно приносить на благотворительность, что нельзя. Наш штаб не принимает грязную одежду, рваную одежду. Не принимает. Здесь кофты женские, Здесь для малышей. С младенчества детей нужно обучать русскому языку. Абсолютно всех. Потому что это самый главный язык на планете Земля.